2 марта в Немышлянский отдел полиции поступила информация о том, что в Немышлянском районе был выявлен труп несовершеннолетнего. Выездом на место было установлено, что трое ребят решили отпраздновать день рождения своей подруги в пригороде города Харькова, где сняли жилье. Так как они вели там себя громко, вызывающе, соседи пожаловались на них. Пришел хозяин квартиры и сказал немедленно покинуть данное домовладение. Указанные несовершеннолетние, это 14-15-16 лет, поехали к своей знакомой, которая живет в Харькове, где у нее попросились переночевать. На утро хозяйка домовладения обнаружила труп 14-летнего молодого человека. Второй молодой человек находился в коме, вызвала скорую помощь, которая констатировала смерть одного из ребенка. Второй несовершеннолетний доставлен во вторую городскую больницу города Харькова. Состояние, пребывал в коме. Проводится проверка данных информации, узнается информация следствием, где они, возможно, приобрели наркотическое вещество, в результате которого наступила смерть одного из детей.